два, три. Всем привет! С вами сегодня Артур Крутоемец. Мы сегодня покажем, как сделать кораблик. Ну все, начинаем. Сначала нужно его положить вот так вот. И вот так вот. И листик вот так вот нужно согнуть. Вот так вот. И вот здесь вот прогладить. Вот. Потом также делаем. Также, вот. Также делаем. Только уже вдвое. И теперь нужно найти вот где именно закрытая сторона. И сгибать как в самолетике. Вот так вот. Вот. Теперь вот видим, у нас вот таких вот два угла есть. И один угол нужно вот так вот завернуть. И потом повернуть на обратную сторону. И завернуть также другой. Теперь вот эти вот кончики, этот вот сюда вот, а этот вот сюда. Вот чтобы вот так вот первый был. А второй вот так вот. И с другой стороны также. Вот, чтобы у нас получилась вот такая вот шляпка. Вот. Шляпка. И теперь эту шляпку сгибаем, чтобы получился четыреугольник. И теперь нужно чтобы вот один вот нужно вот согнуть вот так вот чтобы так было. Если не ровно, можно поправить. Вот так вот. И с другой стороны также делаем. Вот. И теперь у нас получилось вот такой вот треугольник. И как тогда раскладываем, и у нас получилась опять вот такая вот. И ее нужно вот так вот сложить. Вот. Чтобы получилось вот так вот. Ну, у нас почти готов, только нужно его развернуть. И кораблик готов. Его можно вот так вот, например, сложить. Вот. Вот так вот. А потом вот здесь вот выправить. Все, кораблик готов. Вот. Ну все, всем пока. Когда вы берете 25 лайков, мы снимем новое видео, как делать собачку.